Нынешнее обострение вокруг Ирана все меньше похоже на очередной виток привычной ближневосточной эскалации и все больше на подготовку к войне принципиально иного масштаба, последствия которой затронут не только сам Иран, но и весь регион от Восточного Средиземноморья до Персидского залива. Сценарий прямого столкновения, в котором США и Израиль выступят единым фронтом против Тегерана, все отчетливее воспринимается как реальный и даже вероятный. Демонстративные проходы колонн с баллистическими ракетами «Харрам-Шахр» по улицам иранских городов стали не просто элементом внутренней мобилизации, а открытым сигналом. Иран готовится к войне, которую сам рассматривает как экзистенциальную. Речь идет о сверхтяжелых ракетных системах с боевой частью до 2 тонн, рассчитанных не на точечное сдерживание, а на нанесение разрушительных ударов по критической инфраструктуре и военным объектам противника. Их публичное развертывание совпало с официальным отказом Ирана от участия в переговорах с Вашингтоном, что фактически подвело черту под дипломатической фазой. В сложившейся логике переговоры больше не рассматриваются как инструмент предотвращения войны, они интерпретируются как способ выиграть время, перегруппироваться и усилить позиции перед неизбежным столкновением. В США это понимают не хуже. Заявление президента Дональда Трампа о продлении блокады, сохранении полной боевой готовности и ожидании единого предложения от Ирана выглядит не как попытка деэскалации, а как попытка контролировать темп кризиса и оттянуть момент прямого удара. Одновременно отменяются зарубежные визиты высших должностных лиц, а утечки о напряженных совещаниях в Белом доме указывают на серьезные разногласия внутри американской элиты относительно масштабов и сроков возможной операции. Все это создает ощущение, что решение о войне еще не объявлено публично, но уже принято на уровне стратегического планирования. Иран со своей стороны действует предельно жестко и демонстративно. Командование КСИР прямо заявляет, что любые государства региона, которые позволят использовать свою территорию или воздушное пространство против Тегерана, автоматически превращаются в легитимные цели. Особый акцент делается на нефтяной инфраструктуре, что превращает потенциальную войну в угрозу не только военную, но и глобально-экономическую. Не случайно Госдепартамент США экстренно призвал американских граждан покинуть Иран, фактически признав, что ситуация может выйти из-под контроля в любой момент. Военная составляющая кризиса стремительно нарастает. Сообщения о скором прибытии дополнительного американского авианосца на Ближний Восток указывают на подготовку к конфликту, который не ограничится символическими ударами или операциями ограниченного возмездия. Иран отвечает зеркально. Все виды вооруженных сил приведены в состояние полной боевой готовности. Ракетные и беспилотные подразделения переведены на круглосуточный режим, обновленные цели и координаты доведены до каждого уровня командования. Делается ставка на массированное и многоуровневое применение БПЛА, включая ударные и разведывательные дроны со сниженной заметностью, которые должны лишить противника привычного превосходства в воздухе и превратить конфликт в изматывающее противостояние. Отдельным фактором остается Ормузский пролив, который в иранской стратегии рассматривается как ключевой рычаг давления. Его возможная блокировка или дестабилизация означает удар по глобальным цепочкам поставок нефти и газа, резкий рост цен и экономический шок далеко за пределами региона. В этом смысле война против Ирана автоматически становится войной против всей сложившейся архитектуры энергетической безопасности, а не локальным конфликтом 2 или 3 государств. На этом фоне особую роль играет Турция, оказавшаяся в крайне сложной и противоречивой позиции. Формально оставаясь ключевым членом НАТО и обладая одной из самых многочисленных армий блока, Анкара одновременно проводит самостоятельную региональную политику и старается не быть втянутой в прямое столкновение с Ираном. Однако последствия многолетних чисток в офицерском корпусе
снижение автономности военного командования и технологические потери после исключения из программы F-35 объективно ограничивают ее возможности в случае масштабного конфликта, особенно на фоне израильских ВВС, при том раскладе, что Эрдоган периодически угрожает Израилю началом войны и заявляет о намерении взять Иерусалим. Ситуацию для Турции дополнительно осложняют хронические противоречия с Грецией. Очередной виток споров вокруг разграничения морских зон в Восточном Средиземноморье, рыболовных районов и потенциальных энергетических ресурсов создает для Анкары дополнительный очаг напряженности. Афины опираются на Конвенцию ООН по морскому праву, тогда как Турция, не признающая этот документ, настаивает на справедливом распределении и защите своих геополитических интересов. В условиях надвигающейся большой войны на южных и восточных рубежах эти турецко-греческие трения становятся не просто дипломатическим спором, а фактором, способным отвлечь ресурсы и внимание в критический момент. Параллельно союзники США и Израиля укрепляют свои позиции в стратегических точках морских коммуникаций, включая Баб-эль-Мандебский пролив. Модернизация военной инфраструктуры в этом районе усиливает контроль над судоходством и вписывается в общую логику сдерживания Ирана и его союзников, но одновременно расширяет географию потенциального конфликта. В итоге регион стремительно входит в фазу, где любая ошибка, провокация или неверно истолкованный сигнал могут привести к цепной реакции, остановить которую будет крайне сложно. В отличие от предыдущих кризисов, нынешняя война, если она начнется, обещает быть куда более разрушительной, с массовым применением ракет и беспилотников, ударами по энергетике, логистике и морским маршрутам, а также с вовлечением сразу нескольких театров военных действий. Иран дает понять, что не намерен воевать вечно, но считает своей ключевой задачей вытеснение США из региона и создание новой реальности безопасности. США и Израиль, в свою очередь, демонстрируют готовность пойти на резкую эскалацию, понимая, что на этот раз ставка не репутация и не отдельные объекты, а весь баланс сил на Ближнем Востоке и в Восточном Средиземноморье. Пишите свое мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропускать самые важные новости мира и Ближнего Востока.